Встречаем Амина Магомедова. Амина не выходит, она говорит, где аплодисменты? Спасибо большое. Сейчас мы встречаем гостя Аминкиного концерта. Это следующая певица к нам выходит. Молодая, яркая, симпатичная. Встречаем Кавсарат Магомедова.
снова мы приглашаем нашу Амину Магомедову, та, которая для вас сегодня приехала сюда, та, которая дала вам повод собраться здесь и сейчас, и та, которая дала вам повод отдохнуть вместе с ней. Пожалуйста, с бурными аплодисментами еще раз встречаем Амину Магомедову! Глухой и без глаз, но детали над душой чеканил он алмаз. И узнав про него, тех краев султан взял с собой свою дочь в пути караван. О, моя принцесса Лейли, луналикое лицо, эти слухи мы проверим, закажу тебе кольцо. В сундуках везу рубины, золото да серебро, откажет цвет пустыни, жизни я лишу его. Встретился ювелир, глухой да слепой, сон напил эликсир, красавец молодой. На колени он стал, молча голову склонил, свой единственный алмаз султанше подарил. О, моя принцесса Лейли, луналикое лицо, что придешь однажды верил, я дарю тебе кольцо. Мне богатства нет, не надо, золота да серебра, всех трудов моих награда, счастлив я как никогда. Влюбилась ювелира, горе счастьем пополам, лекарей со всего мира во дворец созвал султан. Зрение и слух вернули, слезы в тысячи ручей, свадьбу в царстве отыграли 40 дней, 40 ночей. О, моя принцесса Лейли, луналикое лицо, что придешь однажды верил, я дарю тебе кольцо. Мне богатства нет, не надо, золота да серебра, всех трудов моих награда, счастлив я как никогда. О, моя принцесса Лейли, луналикое лицо, что придешь однажды верил, я дарю тебе кольцо. Мне богатства нет, не надо, золота да серебра, всех трудов моих награда, счастлив я как никогда. Что-то неживая у меня публика. Молодцы. Итак, где наши все-таки бурные аплодисменты для Амины Магомедовой? Амина, ты слышишь? Сейчас встречаем молодого, яркого певца, который начинает свою эстраду вот буквально вот на новых нотах. Пожалуйста, поддержите его своими аплодисментами. Он ведь все-таки молодой, и ему очень важны ваши аплодисменты. Пожалуйста, Мурат Ибрагимов!
уехала. Всю детям жизнь свою ты подарила, любовью никого не отделила, любовью никого не отделила. Родная мамочка, ты счастьем наполняешь сон, Всевышнего прошу всегда лишь только об одном, чтоб улыбалась мама и здоровою была, и чтоб до столей жизнь свою счастливо прожила, и чтоб до столей жизнь свою счастливо прожила. Ты жизнь не мой цветок, ты мое небо, души ты мой платок, где бы я ни был. Ты детям жизнь свою ты подарила, любовью никого не отделила, любовью никого не отделила. Родная мамочка, ты счастьем наполняешь сон, Всевышнего прошу всегда лишь только об одном, чтоб улыбалась мама и здоровою была, и чтоб до столей жизнь свою счастливо прожила, и чтоб до столей жизнь свою счастливо прожила. Веселей! Родная мамочка, ты счастьем наполняешь сон, Всевышнего прошу всегда лишь только об одном, чтоб улыбалась мама и здоровою была, и чтоб до столей жизнь свою счастливо прожила, и чтоб до столей жизнь свою счастливо прожила. Аплодисменты для Мурада Ибрагимова. Спасибо большое. А сейчас встречаем еще одну гостью нашего концерта. Все, работает. Еще одну гостью нашего сегодняшнего концерта, которая пришла поддержать Мурад. Включается микрофон. Все. Которая пришла поддержать нашу певицу Амину Магомедову. Это Патимат Джамалдинова. Встречаем ее с бурными аплодисментами, а наш концерт только начинает набирать обороты. Патимат Джамалдинова, встречаем! Duro koyu sinaro, o chon tana didado.
یوسینارو تو قیدون برو او یوسینارو او چون آنگی دادو نیکه رو آراو اویاو Итак, дорогие друзья, вы, наверное, все сегодня пришли сюда, чтобы отдохнуть. Я не слышу? Так, пожалуйста, выходите на сцену и танцуйте. Мурат, не обламывай меня. Выходите на сцену и танцуйте, отдыхайте. Ведь вы не каждый день приходите сюда и танцуете, и можете так отдохнуть. Итак, пожалуйста, выходите, отдыхайте. Ведь жизнь – это прекрасная штука, прекрасная жизнь в общем. Встречаем молодого певца, энергичного Мурада Магомедова. Пожалуйста, аплодисменты. Мурад Магомедов сказал, что он не выходит, аплодисментов он не слышит. Она вас обманывает. Мурад Магомедов, аплодисменты прозвучали. Еще, пожалуйста, аплодисменты. Ассаламу алейкум, добрый вечер, дамы и господа. Всем прекрасного настроения. В этом прекрасном зале присутствует парень молодой. С днем рождения, Шамиль, тебя! Это ночь и красота, словно плети из огня. Я в ее сети попал, я в ее сетях пропал. Я хочу ее обнять, никогда не отпускать. Я в ее сети попал, я в ее сетях пропал. Это ночь и красота, но свели меня с ума. Я скажу ей только ты люби меня, люби. Это ночь и красота, но свели меня с ума. Я скажу ей только ты люби меня, люби. Отсюда тишина такая зажигает!
глаз прекрасный цвет заменяет мне рассвет, заменяет даже рай. Мое сердце забирай. Это ночь и красота. Снова вижу я глаза, от которых нет мне сна. Лишь она нужна. Это ночь и красота, но свели меня с ума. Я скажу ей только ты люби меня, люби. Это ночь и красота, но свели меня с ума. Я скажу ей только ты люби меня, люби. Молодцы, зажигали! Веселей, друзья, веселей! Молодец. Не расходимся, еще одна прекрасная композиция, чтобы у всех миллионы звучали в основе. Миллионы, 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 золотые берега, денег полная река, поднимается волной, накрывает головой. Ты поверь, меня несут шелковые паруса. Как же сладок этот сон, когда снится миллион. Миллионы, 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 миллионы снятся мне. С каждым часом сладкий сон прибавляет миллион. Миллионы, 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 миллионы снятся мне. С каждым часом сладкий сон прибавляет миллион. Молодцы, танцоры! Прибавляет миллион. До рассвета далеко, звезды в небе высоко, как алмазы засверкали, за собой меня позвали. Я король, я падишах, деньги сидятся в мешках. Не хочу я просыпаться, когда миллионы снятся. Миллионы, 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 миллионы снятся мне. С каждым часом сладкий сон прибавляет миллион. Миллионы, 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 миллионы снятся мне. С каждым часом сладкий сон прибавляет миллион. Шамиля Диховата! Я шепчу тебе во сне, приходи скорее ко мне. Золотой монетный звон наполняет миллион. Будем вместе наслаждаться, радоваться и смеяться. Всем желаю и прошу миллионы наяву. Миллионы, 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 миллионы снятся мне. С каждым часом сладкий сон прибавляет миллион. Миллионы, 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 миллионы снятся мне. С каждым часом сладкий сон прибавляет миллион. Молодцы, танцоры, зажигали!
Спасибо, спасибо. Вы большие молодцы, я увидела, как сейчас, именно сейчас, вся публика танцевала, отдыхала. Я рада видеть всех тех, которые только что к нам подошли. Это новые люди, которые только-только подходят. Наш концерт только начинает набирать обороты. И, пожалуйста, выходите на сцену, танцуйте и отдыхайте. И вновь сейчас для вас выйдет, для тех, кто еще не знает. Та, которая организовала для вас этот день, этот концерт, этот выходной день, где вы можете отдохнуть, порадоваться жизни и просто насладиться. Амина Магомедова, встречаем! Бурные аплодисменты еще раз, Амина Магомедова! Молодцы! Habibi, I love you.
هوليل دير كوش تزوق حين يكون خويا شازي أموليل ديدانا كخوت أراز قوي الخربة ريتونا ميكروفون كودو بكوراي حاجات هجين أبولا ميكروفون الجوان هجو كجو تسارك خيخيجو توت أب جوازي عيبجي نوجر ديدي خون هجو هيسوغي أورغلي هجو دير صاركا كانانيجي دون تالي حاوبايجو دير باديري جيهيمون هوي عدينا قاچولي روخي شجي لحداماز ما تسكانتي هبوا ديدانا كخوت أراز قوي الخربة وريتونا ميكروفون كودو بكوراي حاجات هجين أبوا ميكروفون الجوان هجو كجو تسارك خيخيجو توت أب جوازي عيبجي نوجر ديدي خون هجو صعدين كنجولدي عدوتي حاجات هجو ديك صبر خاسي كونا قويت سيجينا شير خربان رعاني هيسو كشتي دي هجو ديدانا كخوت أراز قوي خربان ريتونا ميكروفون كودو بكوراي حاجات هجين أبوا ميكروفون الجوان هجو كجو تسارك خيخيجو توت أب جوازي عيبجي نوجر ديدي خون هجو Такая скучная публика, если честно. Амина, они сейчас тебя поддержат. Пожалуйста, аплодисменты для нашей Амины Магомедовой. Амина Магомедова, ты слышишь? Сейчас для вас выйдет молодой певец, молодой, энергичный, жизнерадостный. Кстати, он именно сейчас, в последнее время, начал пробовать себя в актерском мастерстве. Это человек, который начинает набирать обороты, выступать, хорошо себя показывать в виде актера. И, конечно же, встречаем просто Магомед Чубанов. Встречаем! Аплодисменты! اسمعوا بخشون دون وقانيجي راقعودي لبوكو عشقو كارايدوخ عدم ساقواتي بهورشي جونيكي هوايات بوحولي بحالبو قديدا اسمعوا بخشون دون وقانيجي راقعودي لبوكو عشقو كارايدوخ عدم ساقواتي بهورشي جونيكي هوايات بوحولي بحالبو قديدا اختادت ايها شوت ابي عالشراي توقعي منقوروني حاجات هجودي طول هدرا بزاق شاني تجعداي شجوك ياسم جديدي قروني اختادت ايها شوت ابي عالشراي
توقعي منقولوني حاجة تجودي طول درابة زلشاني تجعداي شوشوك ياسمون جديدي قولوني بریم شما اسمعوا بخشون دون روكانيكي راك احتولي بوبو مونيلان بودو عدم زاقواتي بابي چونيكي احولا ديراك اسكول بيرسي نبزار اسمعوا بخشون دون روكانيكي راك احتولي بوبو مونيلان بودو عدم زاقواتي بابي چونيكي احولا ديراك اسكول بيرسي نبزار اختادت ايها شوطابي عالشراي توقعي منقولوني حاجة تجودي طول درابة زلشاني تجعداي شوشوك ياسمون جديدي قولوني اختادت ايها شوطابي عالشراي توقعي منقولوني حاجة تجودي طول درابة زلشاني تجعداي شوشوك ياسمون جديدي قولوني حبدي راك وطلع نودي أحبا نودو بيراندي سابا نقول ويا جولي بنوفداتو حبدي راك وطلع نودي أحبا نودو بيراندي سابا نقول ويا جولي بنوفداتو اختادت ايها شوطابي عالشراي توقعي منقولوني حاجة تجودي طول درابة زلشاني تجعداي شوشوك ياسمون جديدي قولوني اختادت ايها شوطابي عالشراي توقعي منقولوني حاجة تجودي طول درابة زلشاني تجعداي شوشوك ياسمون جديدي قولوني شوشوك ياسمون جديدي قولوني شوشوك ياسمون جديدي قولوني И тогда двигаем, друзья, Магомед Чупанов! Друзья, зажигаем, зажигаем! حاجة مرتر فوقي صدري بكيجي بيكولي فوق جاقات وقيمتات تضغطي مصر براعي كولي برروا مع الله مضحض تجبر هراو تضم طالب خلا شاقاقي حاجة مراد شاقاقي موزي بروسور شاقاقي هبدنيا وعلى الباسة تاسات شاقاقي حاجة مراد شاقاقي موزي بروسور شاقاقي هبدنيا وعلى الباسة تاسات حوكراتي كرتولي وحاجاتي باتولي حاجي مراد مندائي صفي يضاف ضيفي راعوا فماتي كاراو صاروا في يحضر هاراو حوكي يضاف هيجيبون وزي مصطفى يقصون شاقاقي حاجي مراد شاقاقي وزي بروسون شاقاقي هم دنيا وعلى الباسة تنسان شاقاقي حاجي مراد شاقاقي وزي بروسون شاقاقي هم دنيا وعلى الباسة تنسان
ومدال عمل هاي عليلا عاكم إذا متنارا سعدينا وخباتا خوي دور اسمه سارا بطلتكي دنيا نيزل قدرينتي شاكوتيريك تبوكي شاكاكي حاجي مراد شاكاكي هونزي بروسور شاكاكي هم دنيا ومعدل باساساسات شاكاكي حاجي مراد شاكاكي هونزي بروسور شاكاكي هم دنيا ومعدل باساساسات شاكاكي حاجي مراد شاكاكي هونزي بروسور شاكاكي هم دنيا ومعدل باساساسات شاكاكي حاجي مراد شاكاكي هونزي بروسور شاكاكي هم دنيا ومعدل باساساسات Магомед Чупанов. Спасибо тебе большое. Сейчас мы встречаем следующего гостя на этой сцене. Это также молодая, энергичная, которая приехала к нам поддержать Амину Магомедову. Встречаем Саният Магомедова. Аплодисменты еще раз.
Спасибо. Молодцы, танцоры. Сейчас на эту сцену выйдет уникальная девушка. Знаете, она очень нежная, она очень добрая. И знаете, таких очень-очень мало. Потому что такие девушки встречаются очень редко. Ведь они приносят счастье в дом. Ведь именно эти девушки озаряют путь людям, которые повстречаются в их жизни. И именно такие девушки приносят счастье. Счастье в дом, счастье к своим друзьям, счастье ко всем тем, кто повстречается на их пути. Итак, мы встречаем бурными аплодисментами. Вы меня слышите? Вы меня слышите? Супер, классно. Встречаем самую добрую, самую нежную девушку Амину Магомедову.
Дорогие друзья, я хочу отдельно поблагодарить вас всех за это прекрасное присутствие, то, что вы присутствуете в этом замечательном банкетном зале, в ресторанном комплексе Гуши. Вам большое спасибо. Итак, в этом зале присутствует очень замечательный, молодой, энергичный Шамиль Абдурахманов. Встречаем, друзья! Аплодисменты! Тихо, ребят, очень тихо. Спасибо. Шамиль, салам алейкум. Они еще трезвые. Мы знаем, здесь в банкетном зале присутствует очень важный парень, и друг твой тоже он. Я знаю, что ты хочешь этого человека поздравить сегодня. Между прочим, друзья, давайте все бурно поаплодируем имениннику этого вечера. Есть сегодня у нас именинник, у кого день рождения сегодня. От лица музыкальной компании мы все от лица всего ресторанного комплекса поздравляем этого человека. Шамиль, с днем рождения тебя! Также хочет наш Шамиль поздравить тебя. Шамиль, вам слово. От всей души хочу поздравить Шамиля с днем рождения. Дай Бог тебе здоровья. Самое главное здоровье, остальное все наживем. Также для всех гостей, всем приятного отдыха, хорошего настроения. Поехали.
دستم شای زکرون چوله هنجه دی دستم شای زکرون چوله هنجه دی دستم Следующий музыкальный подарок специально для именинника, зажигательная лезгинка. Поехали! Спасибо. Спасибо всем. Особенно тем, которые сейчас выступали и танцевали, которые радовались и поддерживали наших певцов. А также тех, которые просто отдыхают. А сейчас на сцену выйдет скромная, просто скромная Патимат Малаева. Встречаем. Аплодисменты, пожалуйста.
Сейчас мы встречаем еще одного гостя. Яркую, жизнерадостную, легкую, со своими любимыми, яркими песнями. Райсат Ахмедова. Встречаем. Еще раз аплодисмент, вас не слышно. Райсат Ахмедова. Может, еще лучше. Давайте еще раз. Ну, более или менее. А можно еще громче? Раз, два, три. Молодцы, супер. Встречаем Райсат Ахмедову. Secret
А сейчас к нам на сцену выходит молодая, очень энергичная, а также можно ее назвать актрисой. Как вы думаете, кто это? Та, которая любит индийские фильмы, та, которая любит показывать. Молодой человек, пожалуйста. Спасибо большое. И еще раз, как вы думаете, кто сейчас выйдет к нам на сцену? Еще громче, пожалуйста. Да, правильно, молодцы. Салима. Встречаем бурными аплодисментами. Молодцы. Аплодисменты для нашей Салимы. Всем добрый вечер, хорошего настроения. А эта песня прозвучит специально для всех подписчиков Кабира Гимбатова. Поехали! Индийская песня. Rocky
аплодисменты для нашей Сарины. Бурные аплодисменты. Что-то тихо у нас. Вот, теперь хорошо. Спасибо большое. Все. Сейчас к нам выйдет. Наш концерт, в принципе, продолжается. Я надеюсь, у вас есть еще силы танцевать и также продолжать веселиться. Видимо, сил нет. Наверное, придется завершить концерт. Значит, продолжаем? Значит, тогда встречаем молодого певца Рабадан Багамаев. Простите, забыла. Еще раз с аплодисментами. Рабадан Багамаев. Встречаем! Салам алейкум, добрый вечер. Веселее, друзья! Kuriri kuda washinam chiri kule chila sare ikhnurse namchi digai dekhibi viga kuriri kuda washinam chiri kule chila sare ikhnurse namchi digai dekhibi Oye paprike Zapte digaye rahura Oye tashrize Paramatli wataba Oye paprike Zapte digaye rahura Oye tashrize Paramatli wataba Fatima trali kuda Digaira leni kuda Sebari sharanone Hela zapti digaini Fatima trali kuda Digaira leni kuda Sebari sharanone Hela zapti digaini Oye paprike Zapte digaye rahura Oye tashrize Paramatli wataba Oye paprike Zapte digaye rahura Oye tashrize Paramatli wataba Kurira hal tarihuri kade hal turli arukira digayla uri chirade hal kurira hal tarihuri kade hal turli arukira digayla uri
чирадели Ой, бахреке Забтедигай рахура Ой, ташризе Парабахи ватаба Ой, бахреке Забтедигай рахура Ой, ташризе Парабахи ватаба Молодцы, молодцы, продолжаем, не расходимся. Дорогие друзья, следующая композиция под зажигательными лезгинкой звучит лично для гольщика от Магомеда и Долгота. Арата отдыхает. Амина Магомедова для вас поет лучшую песню. И сегодняшний концерт, сегодняшний день подошел к завершению. Я бы хотела сейчас дать пару слов для того человека, кто для вас организовал этот прекрасный день, для того, который хотел, чтобы вы отдохнули. Спасибо всем тем, которые пришли. И, конечно же, последнее слово для Амины Магомедовой. Спасибо большое всем, кто пришел меня поддержать. Я постараюсь в следующий раз дать вам еще больше, лучше концерты и массу удовольствия. Огромное спасибо.